Мама мне флажок купила и на праздник подарила. И сказала: 1 мая, ты иди с флажком гуляй. Машинку забрали? Пойдем его вредно опустим. Большой сам. Пойдем. Гарнизон, почти ему не страшно. Нет. Дай, смотри, папа его сейчас поймает. Так. Вот. Следующий, не пускай маленький. Ух ты, поехали. Пускай следующий корабль. Я его хватит? Пойдет. Все быстрее, смотри, быстрее. Матвей, смотри, он сейчас по быстрой реке